Я готов к этому. Я, не готов. Я, готов, по... я готов к этому. Мы готовы на готовей, на готовей, на на готовей, на Не, готов. да. да. не буду по Смотрите, если мы будем молчать, не, да, пост... пусть будет эти второй, третий, будем отвечать. Но если мы будем молчать, на что всегда рассчитывали наши чиновники на что? На то, что народ безмолвный, правильно? и бесправный по сути своей. Вот вы пришли куда, вот даже есть. да пошел ты отсюда. Мы сейчас надеемся, на за счет закона о очищении власти сейчас уйдет прокуратура, уже практически. МВД старая, СБУ, то есть правоохранители должны обновиться. Кто придет, конечно, мы сейчас тоже не можем, так сказать, мы предполагаем, а кто-то располагает. Но, э, за счет обновления, как бы, в, в литии, ну, свежей крови, есть какие-то шансы, что этого не будет. Потому что, если мы это не будем сейчас фиксировать и показывать, доносить, то будет все по-старому. Будут развиваться дальше, вы поймите, вот я, я не потому, что я там отношусь как-то к партии «Свобода предвзято, а вот их команда ихняя. Вот у них, слава богу, что у них не сильно большая такая электоральная поддержка. Для меня вот партия свобода, да, докажем, вами, да, не, я не, кажу, вот именно за Верхиву. Ощущение такое, если бы у них была такая электоральная поддержка, как партия регионов, нам бы пришлось выехать из государства и повеситься все. Вот настолько это, ну, это, не хочу я уже просто даже какими-то, в сейчас начну эмоционально говорить, уже придут слова, может быть, непристойные. Все. Возьмите АПК, возьмите Дашком Дэшкомзин, все направления, Генеральная прокуратура, которые были отданы, везде была такая коррупция. Такая коррупция, облачная, за которую, ну, Януковича команда были, были по сравнению с ними святые. Я извиняюсь, что так говорю. Но это демократическая политическая сила, которая была, так сказать, одна из участников Майдана, там, в, э, как бы какое-то участие принимали, не какое-то, а участие принимали серьезное в революции, в, в, рядовые, рядовые, которые после того, что произошло за эти там, 7 месяцев, сколько людей покинуло эти ряды партии. Вообще, не, <говорит> даже, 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 а, возьмите, я, даже, мы не, же знаем про Росков, Даже Кировоград, возьмите, даже ходить не будем, у себя, поэтому давайте так. Мое предложение, все равно это дело надо показывать. Если мы будем это все закрывать, оно будет дальше прорастать. Ну, если есть цель такая, бороться с этим, я ж не знаю, мы же должны советоваться с вами, правильно? Потому что мы сами не донесем, мы же не будем делать по и показывать. Вот, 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 каждому встречному, правильно? Потому что у нас не поймут, это не даст никакого результата. Такие факты, когда будут, мы... вот сейчас есть новая власть, новый там губернатор назначен, будет он, не будет, вопрос 25 -й. будет другой после него губернатор. Будет децентрализация власти, будут писатели из полкома. Эти вопросы надо фиксировать. Они в формате таком доказательной базы у нас никогда не будут они не будут в формате доказательной базы. Почему? Потому что, во-первых, мы не имеем на это полномочий юридически, а во-вторых, никто сам я просто не напишет. Не ну, они будут все, на инструменты, когда в пройдет соответствующий экзамен после выборов.